Привет. Можно с тобой поговорить? Давайте скорее внутрь. Их там 4. Мы это уже обсуждали. Не нужно выдумывать всякие... Откройте, пожалуйста. Они ломятся к нам. Спокойно, милая. Многие семьи были вынуждены пройти через это. Мы не хотим вам навредить, но уйти мы вам тоже не дадим. Ваша семья должна выбрать, кем из вас пожертвовать, чтобы предотвратить апокалипсис. Мы не собираемся никем жертвовать. На каждое ваше «нет» умрут сотни тысяч людей. Это происходит на самом деле. Милая, закрой глаза. Вы готовы сделать выбор? Мы просим вас поверить нам. Мы обычные люди, как и вы. Сути это не меняет. Мы вам не верим. Мы не будем делать выбор. Вэн! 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 Есть только одно правило. Никто отсюда не уйдет, пока вы не выберете. Правда думаете, что это совпадение? А во что мне еще верить? Мой сын умрет. Его зовут Чарли. Я вас как мать прошу. Только вы в силах это остановить. Эндрю, что ты видел? Что-то невероятное. Теперь чувствую. Я уезжаю вместе с семьей. Эндрю Паркер! Если не сделаете выбор, то мир сгинет. Нам был дарован шанс решить судьбу человечества. Времени все меньше. Мне страшно. В всем мире не найдется ничего идеальнее нашей семьи. Прошу, выбери. Только вместе. Только вместе. Последний раз спрашиваю. Вы будете выбирать?